Что ты знаешь о Байконуре? Наверняка знаешь, что это первый и самый крупный космодром в мире, что он находится в Казахстане, что именно отсюда был произведен запуск первого в мире искусственного спутника Земли и первого пилотируемого корабля с Юрием Гагариным на борту. Знаешь, например, что для дезориентации вероятного противника в Карагандинской области был выстроен ложный космодром из камуфляжных сооружений, а настоящий находится около железнодорожной станции. Или, что неподалеку от космодрома в степи есть место, где, говорят, приземлилась тарелка НЛО. А сможешь перечислить всех жен Абдуллы из Белого солнца пустыни? Если нет, тебя рано считать настоящим знатоком истории отечественной космонавтики, но ты обязательно им станешь. Когда выиграешь главный приз нашей следующей программы «Огонь» и сопел шумный свист. Немного подробностей. Победитель с парой друзей узнает о космодроме буквально все. Вместе с командой «Бочки впечатлений» они посетят Гагаринскую стартовую площадку, музей Байконура и испытательный комплекс «Энергия». Победитель запустит свою собственную ракету, настоящую. А потом, и это не шутки, команда «Золотой бочки» побывает на плановом запуске пилотируемого корабля, на самом настоящем. Вот так детские мечты станут реальностью. Ну и в завершении реализации детских мечтаний мы попробуем настоящую космическую еду. Вот она. Борщ, свинина, гречка. Хоть я и гречка, но меня пробовать не надо, Вань. Да и в тюбик я не помещусь. Прежде чем стать космонавтом, я 10 лет работал испытателем ракет. Поэтому могу рассказать о космодроме то, чего нет ни в одном справочнике, ни в одной энциклопедии. Это факты и случаи, истории и легенды. Будет интересно, будет весело. Я лично буду сопровождать команду «Бочки впечатлений» в экскурсиях по космодрому. И позабочусь о том, чтобы победитель с друзьями проникли с романтикой космонавтики и в будущем влились в большую дружную семью Байконура. Космические впечатления ждут. Участвуй! Золотая бочка. В каждой бутылке бочка впечатлений.